Эта газета финансируется за деньги горожан. Эта газета задолго до ДНР разжигала межнациональную вражду. К сожалению, к сожалению, мы не видим ни уголовных наказаний для таких редакторов, как Южик, не только их наказывают, ее финансируют, господа, финансируют за наши деньги. Понимаете? Это вообще верх цинизма. Знаете, у нас уже наболело, и хотелось бы вообще обратиться к президенту, хотелось бы обратиться к Верховному Совету нашему украинскому, чтобы они отложили все, абсолютно все свои недоразумения какие-то, какие-то претензии друг к другу, и наконец-то взялись за закон о местном самоуправлении. Потому что пока местам будут сидеть террористы, а они террористы, я вам хочу сказать. Это те люди, которые развязали войну в Дружковке, в том числе на, на Донбассе развязали войну. Они призывали сюда Путина, они призывали сюда российские войска. Они не давали войти украинской армии для защиты своих территориальных интересов. И в окна выглядывают, снимают нормально. Там где-то стоят и ухмыляются. Ну выйти сюда, бояться. выйти сюда и посмотреть и своим избирателям в глаза не хватает смелости, потому что деребанят этот бюджет, потому что куда угодно его распределяют, но только не туда, куда надо. Идея, идея акции возникла потому, что каждый год из бюджета выделяются сумасшедшие деньги на финансирование газеты «Дружковский рабочий», которая, в принципе, не нуждается в финансировании, она может вполне выходить на самоокупаемости. Но вот в этом году сейчас депутаты хотят выделить 587 тысяч гривен. Во-вторых, нас не устраивает тот факт, что газета публикуется на территории так называемой Донецкой Народной Республики. Вот. И есть много вопросов. Как она публикуется, как доставляется, за какие деньги и как, как они оплачивают. То есть много, много вопросов на самом деле, которые остаются без ответа. И то, что сегодня никто не вышел из исполкома, это тоже очень показательно. Мы завтра придем на сессию и будем действовать по обстоятельствам. Потому что ну, на самом деле это для нас вопрос принципа, чтобы полностью лишить финансирования это издание и чтобы не допускать в дальнейшем пропаганды сепаратизма. Потому что тот, кто предал раз, тот предаст еще не раз. Совет? Все, что погано сейчас, все это от советского маразма, от советской беспредела.